Сегодня у нас расклад «Любовная алхимия», да, и рецепт вечного влечения. И что я хотел бы сказать? Напоминаю всем, что есть проживание арканов, есть манифест, есть закрытые расклады, в которые может попасть абсолютно любой человек. Из любой страны доступно. Все ссылки в описании к видео, в закрепленном комментарии. Ну а мы с вами давайте начнем наш расклад. Итак, первый вариант. Кстати, коробочка, которая лежит, там очень интересная штучка. Угадайте, какая. Итак, первый вариант единички: пристегнули штанишки и полетели, да? Как всегда передо мной бумажка с вопросами, чтобы я что-то не забыл, чтобы куда-то не туда не ушел. И первый вопрос — это основной ингредиент вашей алхимии, да? Что сближает. Но, знаешь, ты вот удивляешься, да, почему вот при всех его прохладных словах, внешней жесткости, ты все равно к нему тянешься. Этот мужчина, он, кажется, вот любит показывать свою там логику, ум, да, рациональное мышление, и это у него все на первом плане. Но именно это тебе и нравится. Он мыслит четко, говорит без каких-то лишних там сантиментов, да, умеет обозначить границы, отстаивать свою позицию. Да, он, конечно же, не бросается вот в этот омут эмоций, да, но в этом и есть особая для тебя изюминка. Вам обоим интересно друг друга разгадывать. Вы как будто вот в интеллектуальном танце, где вот каждый ход, он подкреплен там аргументами, тонкими намеками и так далее. И вот эта общая страсть к умной игре, да, она сближает вас больше всего. Потому что вы оба любите ясность. Там, где у других неразбериха, сюсюканье и прочее, прочее. И вот этот твердый, уверенный тон, да, и отсутствие вот этой излишней сентиментальности, да, излишней розово-очковости. Нет, по-другому скажу. Когда вот розовые очки друг у друга. Без вот этих розовых очков это создает вокруг вас вот атмосферу, что нет розовых соплей, зато есть глубокое взаимное понимание, где каждым словом, да, с каждым взглядом можно понять многое. И вот это ваше точное совпадение в ментальном ритме. И оно гораздо сильнее, чем там может показаться кому-то. Ингредиент, которого не хватает, чтобы усилило влечение. Но тут, знаешь, скрывается та часть ваших отношений, которая могла бы усилить вашу связь, но пока остается вот этой невысказанной, да, болезненно затаенной. Между вами залегли тревоги. Точнее, знаешь, старые страхи, которые вот каждый боится раскручивать в разговоре. Не хватает именно честного обсуждения того, что изнутри вас гложет. Когда, как говорится, ни ты, ни он не можете уснуть и думаете про это. Он избегает говорить о своих прошлых ранах, а ты тоже не готова делиться своими сомнениями. Именно вот эта откровенная беседа — это вот тот самый недостающий элемент, понимаешь? Если бы вы смогли открыто проговорить друг другу свои вот эти тревоги, страхи и так далее, а не маскировать их, все нормально, тогда вот ваше вот взаимное притяжение, оно бы в разы выросло.
Понимаешь? Потому что, знаешь, вот когда люди проявляют уязвимость, это автоматически дает ощущение, что человек мне доверяет, да? Как и ты доверяешь человеку. Пока этого не хватает, да? И пока вот этого не хватает, знаешь, вот внутри у каждого остается вот этот ложка дегтя в бочке меда. Кусочек страха остается, который действительно мешает сблизиться более близко. Тавтологию сказал, но вы меня поняли. Катализатор, то есть действие, которое ускоряет реакцию любви. Тут смотри, рыцарь кубков прям вот говорит, да, ничто не оживляет отношения так, как искренний порыв. И вот этот рыцарь кубков, да, он говорит о том, что вам обоим нужно научиться делать рывки без вот этих постоянных расчетов стратегий. Понимаешь? Да, вот его король мечей, он может хотеть все просчитать и так далее, да, но вот есть момент, когда нужна спонтанность. Вот этот какой-нибудь романтический поступок, понимаешь? Это вот, знаешь, как вот неожиданно сказать, да, там, в самый неподходящий момент, там, я хочу быть с тобой прямо сейчас, без всяких «но», несмотря на то, что мы там в лифте и так далее и тому подобное. Пора вот выбрать один день и просто сказать: сегодня мы идем, как говорится, туда, где еще никогда не были. И забываем обо всех там проблемах и так далее, и то, что хлеб не купили по пути и прочее. И вот такой эмоциональный шаг, он будет катализатором. Он растопит лед вот этой осторожности, понимаешь? И покажет, что сердце все же бьется, да, не только ради логики и каких-то там стратегических направлений, но и ради радости, ради близости, ради творчества чувств, понимаешь? Одно романтическое вот это действие, один романтический шаг, он, знаешь, способен перевернуть все, понимаешь? Именно это и нужно вашим отношениям. Поэтому откройся порыву, даже если это, нелепо выглядит. Эмоции, они станут толчком, который вот сдвинет вашу пару, да, ваши отношения с мертвой точки. Возможные токсичные реакции, да, чего опасаться. Тут, знаешь, главное понимать, что если позволить детской наивности обернуться обидчивостью, да, то начнутся проблемы. Паш Кубков, он про то, что вот за тонкой, романтичной вот этой душой часто скрывается ранимость и вспышки такие вот «ты меня не понимаешь», да? И это может вылиться вот в инфантильной истерике, когда один из вас вот начинает, как говорится, капризничать, да, и требовать повышенного внимания, а другой просто, не понимает, чего ты от него хочешь. Поэтому опасайся превращения романтики вот в эти инфантильные обиды, когда вместо зрелого разговора кто-то обижается по мелочи и там начинает молчать. Понимаешь? И вот это именно та токсичность, которая способна разрушить постепенно вот это все волшебство, которое вместе вы строили. Понимаешь? Когда вот вы слишком боитесь сказать правду, да, то может появиться такое мелочное ранение чувств, которое копится и, как говорится, выстрелит в самый неожиданный момент. Как стабилизировать и закрепить результат? Смотри, чтобы вот все закрепить, что вы вот с трудом создаете, нужно быстро и слаженно действовать. Если долго там раздумывать, тормозить, все может рассыпаться. Понимаешь? То есть сейчас или никогда.
Возьми на себя инициативу и не жди, когда там он созреет, да, потому что в ваших отношениях магия момента есть, которая требует скорости. Делайте больше каких-то совместных там хобби, да, поездок, разговоров. Главное, чтобы все шло по нарастающей, без вот этого застоя. То есть живое общение, живое движение, переписка. Ты скажешь, он рядом сидит, зачем мне ему что-то писать, когда он рядом? А ты напиши ему, ты там карапузик мой, да? И вот это все, это может стать, это, знаешь, вот поможет вам стать не просто мужчина-женщина, да, не просто парой, а командой. Не затягивайте выяснения, не ходите вокруг да около. Нужно быстро все решать. Быстрая вот эта решительная энергия — это ваш ключик к тому, чтобы ваши отношения не увязли вот в этой рутине, да, болоте, а чтобы обрели вот устойчивость, да, благодаря там яркому насыщенному ритму. Какой итог, да, какая формула вот этого вечного интереса друг к другу? Ну, тут, знаешь, весь итог, он будет напоминать по шуту. Даже трактовать не нужно, но вот, как сказать, вот, легкость и свободу. Все будет напоминать вот этот шаг в неизвестность, но с улыбкой. У шута волшебное качество есть. Он не боится заново учиться, да, чему-то там. Каждый день там подходить к отношениям так, как будто вот только все начинается. И играть, не загоняя вот чувства в эти скучные рамки быта, рутины и так далее. Если вы сможете вместе стать чуть, как говорится, беззаботнее, как шут, то вот в вашей паре будет вот этот вечный ребенок, понимаешь? Который не дает угаснуть искре страсти, любви и так далее. Понимаешь? Но себя, конечно, тоже нужно беречь, потому что, знаешь, шут — это не только весельчак, но это еще рискованный персонаж. Понимаешь? Придется принять, что ваши отношения, они не будут под полным контролем, да? Здесь будет место для экспериментов в ваших отношениях. И если ты сможешь этому всему открыться, то вот эта формула любви, да, она даст вам постоянную страсть друг к другу, да, постоянный интерес друг к другу. Понимаешь? Без вот этого навязчивого чувства, да, что все мы уже знаем о нас, да, там друг друга уже обсмотрели, нам уже не интересно друг с другом. То есть вот это вот. Вместо этого всегда чуть-чуть будет непредсказуемости, которая рождает желание дальше идти вместе в припрыжку и с воздушными шариками в руках. Понимаешь? Вот такая у вас формула любви. Давайте перейдем ко второму варианту. Двоечки пристегнули штанишки и полетели, да? Первый вопрос — это основной ингредиент вашей алхимии. То есть что сближает? Ну, знаешь, у вас общее что-то есть, да? Что вот включает режим «хочу быть больше времени вместе». Это веселые моменты, умение вот напряжение убрать между вами, ну там легким общением, шуткой и так далее. То есть вы как два человека, которые могут заговорить о чем угодно и найти совместные интересы.
понимаешь? Ну, не обязательно, что вы одинаковые фильмы смотрите, да, или одинаковые блюда едите. Но, знаешь, в вашей паре вот заложена вот эта искра общительности и легкости. И вот это именно тот ингредиент, да, который сближает вас так быстро, что вот другим людям может показаться, как будто вы там уже миллиард лет вместе живете. И знаешь, тут вот не про холодные расчеты, не про там какое-то суперглубокое копание вот в своих чувствах. Вы как будто просто держите общий ритм, где каждый искренне открывается. Ну, там, смеется, делится там какими-то историями из жизни. То есть у вас вот эта искра. И в этой легкости вы друг друга поддерживаете. И вот это как раз ваше магическое свойство. Когда вы вместе, то обстановка теплее, да, светлее. Любые споры, они, как говорится, подкалыванием друг друга заканчиваются. Ингредиент, которого не хватает, чтобы усилило влечение, да? Ну, тройка мечей — жесткая карта, да, но правда в том, что вам не хватает именно глубокого обсуждения вот старых былых ран. Вы оба предпочитаете оставлять, как сказать, ранил меня раньше, да, и ладно, забудем. Но потом именно вот это потом, да, оно никогда не наступает. Здесь, как вот объяснить? Здесь знаешь, какой рецепт? Нужно себе разрешить быть уязвимыми. Обоим. Понимаешь, без этого можно годами улыбаться, веселиться, но так и не увидеть истинную душу друг друга. Потому что часто боль, вот эти прошлые ошибки, обиды, они дают нам вот, как сказать, бензин да топливо для настоящей близости. Потому что, когда делишься этим со своей женщиной, со своим мужчиной, да, то он узнает, что за легкостью стоят вот эти шрамы, да, пережитые разочарования, потери и так далее. Это абсолютно не значит, да, превращать все в драму. Но нужна хотя бы капля искренности о том, что вот когда-то болело. Если этого ингредиента нет, то влечение остается на уровне вот, как сказать, приятной дружбы, да, приятной тусовки. А если вы решите вместе посмотреть в глаза своим вот этим старым обидам, да, то ваша связь, она станет, ну, по-настоящему крепкой. Ваша легкость, она дополнится глубиной, и вы почувствуете, что вы можете друг другу доверять. Катализатор, то есть действие, да, которое ускорит любовь вашу, улучшит. Но это выход за пределы привычной рутины быта. Понимаешь? Не укладывайтесь вот в эти обычные рамки, там, сходим в кафе, погуляем, поваляемся на диване. Нужно что-то глобальнее придумать. Совместное путешествие, какое-то начало общего проекта, понимаешь? Карта про то, что вот ваше совместное развитие, она требует расширения горизонтов. Поэтому не застревайте в одном, как говорится, уголке огорода. А то укроп посадили, вот у вас, например, там участок 10 соток, это я образно говорю. А на, как сказать, на 1 квадратном метре посадили только укроп, и все. А дальше не смотрите. И вот нужно расширять горизонты. Понимаешь? Там новые места, новые люди, новые идеи – это все катализатор вашей любви. Когда вот вы вдвоем начинаете познавать весь мир шире, да,
то почувствуете, насколько сильно это сближает. И неважно, там, это было короткое путешествие реально в огород, да, там, в соседний город или там в далекую страну. Главное, что вы оба станете друг для друга откровением, понимаешь? Потому что в таких новых условиях всплывут все ваши сильные и слабые стороны. Друг на друга по-другому посмотрите. И катализатором это будет. Токсичные реакции возможные. То есть чего опасаться? Ну, по четверке пентаклей понятно, да? Все под контролем держать и не отдавать ничего там другому. Кто-то из вас, может даже оба сразу, да, боитесь потерять стабильность. Вы цепляетесь за отношения так, как будто они это вот единственный источник безопасности, и это, конечно, приводит к ревности, к жадности в эмоциях, к блокировке вот искреннего общения. То есть риск, вот смотри, есть такой вот риск, как сказать, слишком дорожить вот этим союзом, боясь изменений. Понимаешь? И этот риск вольется, что вы можете перестать там развиваться, да, просто чтобы сохранить то, что есть. Но если все держать под замком, да, не пуская свежий воздух в отношения, то рано или поздно отношения задохнутся. И вот эта жажда контроля — это действительно вот эта токсичная реакция. Вместо того, чтобы дать волю чувствам, да, вы пытаетесь там все просчитать, обеспечить, закрепить и вот эти все скучные слова. Но любовь — это живой организм. Ее не удержать вот, как сказать, связанной, да? Она повредится. Поэтому вот с этим будь рядом и не на шаг вправо-влево, да, то с этим нужно быть осторожнее. Потому что свежесть под замком погибнет, понимаешь? Как стабилизировать и закрепить результат? Ну смотри, тяжело повешенный, да? Вам нужно просто перевернуть свое восприятие и научиться видеть ситуации, которые там вас соединяют, да, под другим углом. Вместо привычной вот этой логики, да, попробуйте побыть в роли наблюдателя, который не торопится судить, не торопится что-то менять. Звучит странно, но вот иногда, чтобы укрепить союз, нужно отступить на шаг назад. Взглянуть спокойно, да, и не вмешиваться, и не пытаться там удержать каждую мелочь. Понимаешь? Пусть твой мужчина, ну или если мужчина смотрит, пусть твоя женщина чувствует свободу. Не навязывай решения, не подтягивай все под себя, одеяло на себя, то есть не тяни. Придется пожертвовать частью своего желания, как говорится, выяснять все прямо и сейчас. Ради более глубокого понимания между вами. Что вот, чтобы понять, вот что внутри происходит каждого. Как у тебя, так и у него. Ну или у нее. И когда научишься спокойно принимать, да, смотреть из другого ракурса, то отношения выйдут на вот этот более новый уровень доверия. Понимаешь? Потому что, знаешь, порой вот эта тишина и невмешательство, они более полезны, чем вот постоянные шаги. Потому что время дают, как говорится, созреть в взаимной готовности. Так вы оба сможете укрепить ваш союз, да? И перестать биться лбом, как говорится, в один и тот же тупик. Какой итог, да? Формула вечного интереса друг друга. Ну, здесь нет романтики вот с розовыми очками. Это скорее твердая проверка чувств на прочность. Пятерка пентаклей про то, что вот
нужно вместе трудности пережить, узнать ценность друг друга в тяжелый момент. И это и есть ваша вот настоящая основа. Итог покажется тебе там мрачноватым, да, но на самом деле именно вот разделенные проблемы и взаимная поддержка в стрессовых ситуациях, они делают отношения нерушимыми, понимаешь? Если вы вдвоем научитесь проходить через вот эти периоды нехватки денег, нехватки сил, нехватки эмоциональных сил, не разбегаясь, не обвиняя друг друга, то появится истинная вот эта алхимия. Вам вот важно понять, что любовь — это ж не только праздник, да? Не только там мы скачем друг с другом за ручки держась. Но это еще и столкновение с реальностью и выдерживание вот этой реальности. Понимаешь? И если при первой ссоре, какой-то сложности все не рухнет, если сумеете друг друга за руки держать, тогда вы станете вот настолько близкими, что никакие бури, шторма, ссоры и прочее вам уже не будут страшны. И вот вечное влечение здесь — это вот уверенность, что вы друг друга поддержите вот дальше, по жизни. И эта уверенность, она мощнее, чем любая какая-то там мимолетная страсть. Слова подбирал, сласть. Вот, заговариваюсь. Давайте перейдем к третьему варианту, потому что по двоечкам все понятно. Троечки пристегнули штанишки, как говорится, и полетели. Как всегда, передо мной бумажка с вопросами, и первое — это основной ингредиент вашей алхимии, да? Что вас сближает? Упрямые вы оба. Упрямые, чтобы вот быстро сдаться, да? И именно это вот создает у вас притяжение. Вы оба, как говорится, как тельцы оба. Когда между вами вот спор, там какой-то тупик, преграда, то вы в разные стороны не разбегаетесь, а начинаете искать путь. Там к взаимопониманию и так далее, пусть даже вот в боевой обстановке. Вы как два бойца, которые вот предпочитают решение лицом к лицу, да, вместо разошлись по разным уголкам комнаты и молчат. И знаешь, вот парадокс тут в том, что вот эта твердость характеров, она не отталкивает. Она, наоборот, дает вам почву для уважения друг друга. Оба чувствуете вы, как вы меня не обманываете, нет, я его не люблю, да любите. Или там еще что-то, да, какое-то, вы оба чувствуете, что друг на друга рассчитывать вы можете. Даже если вы разругаетесь в пух и прах, да, но вы знаете то, что на вот этого человека можно положиться. И именно вот эта обоюдная настойчивость, когда вы не стесняетесь высказать недовольство друг друга, но все же компромисс ищете, это создает в вашей паре вот эту искру. Другие там, со стороны, да, которые, они могут подумать, что они там бесят друг друга, да, там друг друга злят, но на самом деле вот в этих ваших мелких стычках вы зреете и ближе становитесь. Понимаешь? Потому что ваше «не боюсь отстоять свое мнение» это переплавляется в уверенность. А уверенность — это мы вместе можем отстоять этот союз. Вы оба в своих, как говорится, словах
как сказать, настойчивы, что ли. И вот это вас очень сближает. Ингредиент, которого не хватает, да, чтобы усилило влечение. То, что вы оба целеустремленные и настойчивые, несмотря на это, вам не хватает вот этого спокойного подхода к совместным целям. Можно быть горячими, страстными, но иногда же нужен аккуратный вот этот нежный шаг, я бы сказал, который позволяет выстроить крепкую основу. Понимаешь? То есть речь про бытовые дела, про совместные какие-то планы. Если бы вы оба чуть больше времени уделяли, как сказать, там, обсуждению финансов, карьеры, вот этого всего, делили между собой вот практические задачи, да, кто за что отвечает, кто как поддерживает, то вы бы вышли на новый уровень. Понимаешь? Влечение усиливается, когда понимаешь, что твой суженый ряженый, да, не только разжигает страсть, но и вселяет уверенность в завтрашнем дне. Вам нужен вот этот медленный, но уверенный подход, чтобы ваша импульсивность, она не оставляла там кучу неразрешенных и незавершенных дел позади, понимаешь? И когда у обоих есть общий там план, да, совместное вот это планирование там бюджета, поездки и так далее и тому подобное, то появляется у вас реальное ощущение, что вы делаете все вместе. И от этого чувства будут глубже. Я надеюсь, вы поняли, про что я говорю. Катализатор, то есть действие, которое ускорит реакцию любви. Как сказать, немного странно, да, но вам нужно больше пауз, чтобы реально поднять градус любви. И пауза тут не в смысле на месяц разбежаться, да, это скорее в умении делать вот эти тайм-ауты, что ли, да, когда разговор превращается в эмоциональный шквал. Нужно делать тайм-аут. Вы оба легко можете завести с полоборота. Но если научитесь осознанно себя останавливать, когда чувствуете, что еще немножко, да, и крышу сорвет, то вы тогда сохраните ваши нервы и сделаете связь между вами крепче. Понимаешь? Вот такие я имею в виду паузы, а не давай отдохнем друг от друга, я на рыбалке, а ты там еще где-нибудь. И вот в этот момент каждый может спокойно сесть на полчасика, да, в тишине, когда вы готовы разорвать, как говорится, друг друга. И нужно обдумать. А только потом продолжить диалог без обид и остывшими. Это огромный катализатор, потому что вместо выкипания эмоций вы даете отношениям шанс на созревание. Понимаешь? И еще паузы можно устраивать не только для споров, урегулирования, да, но и для того, чтобы просто побыть в одиночестве и осознать, как ценны ваши отношения, понимаешь? Иногда, побыв в разных углах, возвращаешься с новыми силами и чувством, что, как же мне тебя хочется обнять, например. Понимаешь, это и будет катализатор. То есть, когда на грани разбежались по углам. Возможны и токсичные реакции, да, то есть чего опасаться. Он или ты, а может быть оба, кто-то из вас склонен ставить себя на эшафот, хотел сказать. Нет, не на эшафот, на пьедестал. На такой пьедестал я самая умная, или он самая опытная, самая привлекательная и доминировать пытается. Даже не замечая, как второму в этот момент становится тесно.
Это вроде, знаешь, как «мне виднее, как будет лучше», да, или там «я знаю, что нам нужно делать, а ты просто слушай и делай, как я говорю». Вот это примерно, да? И если такой сценарий будет повторяться, то отношения просто превратятся в неравное отношение, где один чувствует себя сдавленным, а другой вечно руководит. Но на самом деле это огромный яд для любви. Реально яд. Потому что подчиненное положение, оно убивает влечение. Страсть убивает. Понимаешь? И еще один вариант токсичности — это когда кто-то прижимет на эмоции, да, как сказать, жаден на эмоции, или на деньги, и вот пытается все контролировать. А у вас отличный совместный потенциал есть. Но если в паре начинает рулить вот этот принцип «главное, что я говорю, главное, что я решаю», то все может быстро скатиться в раздражение и просто скрытый саботаж. Поэтому будьте осторожней, потому что в любви нужны равноправие и готовность услышать свою любимую половинку, да, а не диктаторство, диктовка правил и прочее, прочее, прочее. Это токсичные реакции нашей с вами алхимии. Как стабилизировать и закрепить результат? Самое тут главное, да, это научиться видеть в своем мужчине не только, как сказать, любовника, да, или там друга, но и человека, который способен вырастить вместе с тобой. Понимаешь? Вырасти, пространство вырастить, эмоционально-материально, неважно. То есть нужно стараться сделать вашу эту ячейку общества плодородной во всех смыслах этого слова. То есть там душевный уют, да, общее стремление к успеху, забота об эмоциональном, физическом комфорте. Например, вы вместе решитесь на какое-то там большое начинание, хобби или там и так далее. Понимаешь? И начнете это делать без этого, что кто-то тянет одеяло на себя. Главное сделать так, чтобы каждый чувствовал, что его мнение важно и ценится. Каждый, не только ты или он. И тогда союз ваш станет стабильным, как бетон. Понимаешь? И нет смысла события торопить. Лучше вкладываться постепенно, бережно, хвалить друг друга, да, за любые достижения. Он вышел из туалета, скажи: ты мой умничка, как хорошо, что ты покакал. Иди, иди куда пошел. Извиняюсь. То есть за любые достижения хвалите друг друга. Не соперничайте, кто круче, да? Нужно радоваться, что вам вместе есть что создавать, есть что приумножать и так далее. Понимаешь? Это и будет закрепление результата нашей с вами алхимии. Итог. Формула вечного интереса друг к другу. Но когда вы пройдете через эти все испытания, да, то вы сможете создать такой формат отношений, где огонь страсти и чувство этого глубокого удовлетворения, они друг с дружкой за ручку идут. А ключик — это держать своего любимого человека не в клетке, а на равных. Вы оба, проявляя инициативу, будете меньше скатываться в обиды, потому что у вас в паре будет царить это «мы оба лидеры», да, и оба друг друга уважаем. Не где один лидер, а где другой подчиненный, а оба лидера. И это будет особый драйв.
Ни один не останется не унылым подкаблучником или там вынужденным молчуном, а другой царем, да? То есть вечный интерес, он просыпается, когда каждый день приносит что-то новое. Совместная поездка, где оба, как говорится, рулят. Понимаешь? Каждый говорит о своих целях, о своих сомнениях, и другой прислушивается к другому. Ну, вы поняли, да? А то я заговорился уже. То есть ваша любовь, она будет держаться только на обоюдном энтузиазме к жизни, да, и желании расти к обоюдному. Не один другого за ручку ведет, а оба друг друга идут. Друг друга идут, ну ты поняла. И при этом не нужно забывать о душевном уюте. Понимаешь? Вот такая ваша алхимия любви. Все очень просто, правда, я заговорился уже. Подписывайся на канал, жмякай на колокольчик и не забывай оставлять обратную связь. И помни, что дед всегда рядом.